Здравствуйте, дорогие зрители! Сегодня я хотел бы провести небольшой обзор вот такой вот стойки с тисками. Выписал ее через интернет. Вот, я ее уже открывал. Вот. Называется стойка с тисками под дрель. СМС-43. Ну что ж, начнем. Открываем. Что у нас здесь? Здесь у нас руководство по эксплуатации. Так, это откладываем. здесь? Так. Угу. Так, это у нас пески. Так, пески. Не знаю, с чего. По, походу это алюминиевый какой-то сплав. Вот. Ага. Здесь вот кнопочка такая. Можно что-то прижать и подтянуть. Ну, вот мы будем, я приготовил здесь брусок такой, будем его испытывать нажимаем, прижимаем и подтягиваем. Ну, поехали дальше. Так, здесь у нас винты крепежные различные. Так, это нам не нужно. Это нам тоже уже не нужно. Дальше. Ага коробочку снимаем, сейчас размеряемся, так, ага, это утянуем, это ну, ага, угу. так что значит? Осталось так эти винты здесь закрепляем вот. и теперь наша ручка. есть штопорное колечко такое так поближе вот оно такое вот и когда мы опускаем ручку оно упирается у нас в стойку это как раз есть наш ограничитель ну что ж попробуем песочки ага, В общем-то есть такие вот фазы, но гаечки наши ребрами в них не упираются. Поэтому как видите, вот я сейчас покручу, как видите, они прокручиваются. Но, не знаю, видно? Вам, не видно. Гаечка прокручивается. Поэтому сюда надо будет гаечки ставить побольше чтобы нам не приходилось каждый раз под низ лезть пальцами поддерживать чтобы подтянуть то ли отпустить наши болты так ДВТ 500 ватт ну, достаточно плотно садится и вот затяжной винт с гаечкой вставляем ну тут в принципе нет разницы с какой стороны так как с обеих сторон идет посадочное место под гайку под ребра гайки вот Ну вот. подтянули мы так, здесь нужно ее чуть повернуть чтобы нам не мешало здесь ничего не опиралось так что я хочу сейчас сделать я хочу сделать так я здесь я сделал разметку с этой стороны и с этой. То есть, если мы будем сверлить здесь, то у нас сверло должно вылезти, отверстие пройти точно по центру метки. Я хочу убедиться, насколько вертикально, насколько точно можно вертикально просверлить отверстие с помощью нашей стоечки смс 43 так берем сверлышко сверлышко у нас на 4 миллиметра немножко назад ну, вот так вот подтягиваем так ну что ж проверим Угу. Ну, в общем-то, в общем-то, смотрите сами по центру. Ну, сейчас попробуем еще сделать второе отверстие на второй метке. Так. Выставляем. Подтягиваем. Ну, поехали. Так, ну вот вот, в общем-то видите, ну немножко-немножко я начал сверление ниже метки. Ну, а выход сейчас, сейчас я уберу эти. Вот, если первое отверстие у нас получилось, то второе немножко ушло, как видите. Поэтому смотрите сами, насколько вам нужна точность вертикального сверления. Вот. Ну, в принципе, для меня этот станочек очень будет полезный. Ну, если на 100 баллов по 100 баллов шкале оценивать, то меня этот станок удовлетворяет на 95 процентов. Ну, в общем, то вот такой вот обзор. Всем пока.